осыпалась рябина красным маковым цветом. Я стояла за счастьем, за счастливым билетом. Торговали им часто, продавали так быстро. И хвалила товар свой продавщица речисто. А гордыню и зависть раздавали бесплатно. И народ разбирал их, а зачем, непонятно. А вот честность и совесть давали в придачу. Но их брать не хотели, все просили удачу. Мне бы чуточку счастья. Вот и очередь близко. Но, увы, оказалось, выдавали по списку. Кто те списки составил? Непонятная малость. Счастье все раскупили. Только мне не досталось.